Надо будет огородить эту площадку, чтобы сюда доступа не было. это здесь будет огорожено, да. конечно. Все, огорожено должно быть. Огородить территорию, сделать заезд для машины, конечно, достроить вольеры. Таковы планы на ближайшее будущее у дирекции фермы по отлову собак. Работы на территории питомника площадью 20 соток предостаточно. За соблюдением муниципального контракта проследят городские власти. На сегодняшний день время позволяет то есть, устранить замечания. Они достаточно несущественные, то есть мы видим, что уже ведется строительство, выполнена планировка территории. Исполнитель сказал, что в недельный срок устранит эти замечания, в следующую пятницу будет проведена контрольная проверка. Сейчас в карантинном вольере собаки разделены по полу, а когда у них появится постоянное место жительства, отдельное огороженное место будет у каждой особи. Высокие деревянные заборы и утепления спасут четвероногих от наступающих холодов. В зимний вольер они переедут сразу, как только завершится его строительство, и псов осмотрит ветеринар приблизительно через пару недель. У нас здесь будет ветеринарная служба работать, потому что карантинные мероприятия будут проводить ветеринарная служба. Бешенство будет прививаться постоянно. После карантинирования они прививаются вакциной против бешенства. И по необходимости здесь заказчик будет работать постоянно. У них контракт заключен, и они будут с ними сотрудничать. А ветеринарная служба, согласно 254-го закона, будет, и если будут какие-то жалобы со стороны жителей или кого-то, то будет проводиться внеплановая проверка. Подрядчиком администрация заключила договор на отлов 250 собак. По контракту в питомнике животное может содержаться 150 дней. После чего, если не найдется хозяин, его судьбу будут решать городские власти. В любом случае, с четвероногим поступят гуманно, говорят в зеленом доме. А во время нахождения в питомнике каждому псу и вовсе гарантированы хорошие условия. По контракту питания взрослых животных один раз в сутки, щенков два раза в сутки. Но ну, кормим мы их. Корм для собак значит, ничего другого не готовится. Но щенкам ежедневно то есть, берется еще жидкие корма для животных. Мешается это все с молоком, делается, ну, приготавливается смесь. Такая, щенки маленькие еще. И все это на молочной основе. Территория питомника частная, вход только с разрешения собственника. На встречу здесь пойдут тем, кто, скажем, разыскивает свою потерянную собаку или хочет приютить бесхозного четвероногого. Достаточно просто оставить заявку в управлении ЖКХ